На конкурс «Дети читают стихи» белабиринт.ру. Сестры Бекбулатовы, 15 и 17 лет, город Уфа. Михаил Исаковский. Весна. Растаял снег, луга зазеленели, телеги вновь грохочет по мосту, и воробьи от солнца опьянели, и яблони качаются в цвету. По всем дворам, где надо и не надо, с утра идет веселый перестук, и на лужайке принимает стадо еще зимою нанятый пастух. Весна, весна кругом живет и дышит. Весна, весна шумит со всех сторон. Взлетел петух на самый гребень крыши, да так поет, что слышит весь район. Раскрыты окна, веет теплый ветер, и легкий пар клубится у реки. И шумно солнцу радуются дети, и думают о жизни старики.